Всем привет, дорогие друзья! Ну и наконец-то мы выбрались на первую зимнюю рыбалку на Бурейское водохранилище, половить налимчика и щуку. Погодка класс, ехали сюда, мороз стоит до 40 минуса градусов, вообще жесть. Вот, приехали с таким сетапчиком, батька, я, Максим и Алексей. Ну помашите хоть рукой. Спрятались на ней. В этот раз они поставили палаточку, закупились, палатку купили, сделали печечку. То есть тоже будут сидеть в палатке, ловить налимчика. Ну и мы, как всегда, испробовал я прицеп новый. Класс, вообще просто удобная штука. Надо еще тент на него сделать. Поставили мы на противоположной стороне, вон по той стороне, жерлицы. Вот. И туда под сопочку мы сейчас поедем ставить поставушки на лима. Жерлицы у нас на гальяна, а поставушки ставить будем на вьюна. Ну вот как-то так. Ну и в этот раз решили попробовать закрывать лунки вот таким пенопластом. Такой плотный пенопластик, дырочку делаем, тройник здесь продевается, в принципе, все на лунку ложим, и не надо засыпать. Ну, днем почти не замерзает. Вот. Посмотрим, что покажет такой вариант ночью, когда будет минус 37, 35, 36 градусов. В очередной раз, ребята, сработала жерлица. Ах, коряга где-то. А, все, никого нет. Куда-то в коряге затащила и гальяна стырила. Как-то странно у нас сегодня. Жерлицы срабатывают, а рыбы нет. Это уже третий раз. Ну ладно. Хоть что-то срабатывает. Да? Во! Убери пенопласт потихонечку. Да она сама его вытащит, если что. Ну небольшая идет. Вот она, первая. Зубатая. Так? Давай. Все, хорош. Ну она, видать, взялась, стояла. Кстати, они эти опять, ну, до этого же сработало. Вот это точно срабатывало. Да. Надо, да? Надо. Красотулька. На, вот. Ну вот, ребятки, первую рыбку поймали. Сейчас уже темнеет. Пойдем перекусим и уже будем сидеть, стучать на махалочку налимчика. Батька зацепил. Тянет кого-то. Ушел, я видел мхарю его. Подсек плохо, да? Эх. И крючок торчит. Ну. Подсек, надо сильнее подсекать. Надо сильнее крючок, чтобы торчал. Ну. А клевал тихо, да? Спокойно, да? Эх. Ну вот так, ребята, бывает. Морда показалась и упал в лунку. Еще одна поклевочка. Давай, батя, ходом его застранца этого. Че такое? Опять здесь в лунки вошел. Ну там крючок же острый, весь как бритва. Торчит. Я знаю. А что такое-то? Понятия не имею. За что они берутся-то там тогда? Второй уже, ё-моё. И тут же. А? В лунке. Ну это точно не тот же, наверное. Другой. Другой, конечно. Офигеть. Что творится-то, а? Что творится, ребята? Почему так? Крючки острые. Все как бы как положено. Вообще не торчат. По сути, там он только взял и сразу же подсекается за харю. Непонятно. В этот раз батя подсек хорошо. Ну наконец-то, давайте.
Выудил ты его. Ох, лески на себя намотал. Да, вот он-то дело сейчас. Так а ты почему ее туда накидал-то? Так, сюда. Снимай, но она не должна шибко запутаться. Отцепляй его, ты его, цепляй его. Надо вытянуть тебе туда. Давай. Это батя из 3 штук одного выудил. Да. Ну, процесс идет. Время, ребята, 6 утра. 7 утра, вру, 7 утра. Вот такой налимчик у меня попался. Леша там тоже ловит. Пару налимчиков он поймал. И у меня вот первый подход. Красавчик такой пестрый. Небольшой. Ну, хоть такой. Ну вот мы, ребята, приехали проверять наши налимницы. Ночью я ездил, проверял, поймал 6 налимчиков. Жерлицы опускал на налима, ни одной рыбки, поставили на щуку. Вот. Собственно, что я вам хочу показать. В этот раз мы попробовали закрывать вот таким вот образом. То есть сделал батька вот такие вот квадраты, толщиной тут 2 сантиметра, наверное, и ими закрываем лунки. И смотрите итог. Лед прям тоненький. На, бать. То есть эффективно. Вытаскивай. Опускай обратно. Сейчас я эту бутылку-то я не взял. Эффективно, ребята. И засыпать не надо. Не нужно бегать за этим снегом. Снега у нас мало. И замерзает не сильно. Иди вытаскивай, бать. Иди вытаскивай, налим сидит. Только аккуратненько, давай. Прям так дергается борза прям. О! Да, хороший какой. Лунку. Вот это налим, да? Так его слышно было, как он дергался. Вот это налимище. Красавчик, да? Ну вот мы, ребята, и проверили поставушки на налимчика. Морозяка. Камеру включил, она практически сразу разрядилась, а батарейки с собой не брал. Ну да ладно. Итог, в принципе, неплохой. Попалось у нас там 6 налимчиков. И на обратном пути еще и щучка одна попалась. Налимчики вот такие вот. Вот. Хорошенькие некоторые. Ну а в основном пиздрончики небольшие. В итоге у нас получилось 10 штучек мы поймали с батькой на махалке. 12 штучек мы поймали за ночь на поставушке. И поймали 2 вот таких шурагаечки. Грамм таких по 600, наверное. Вот. Ну вот как-то так. В принципе, все классно. Но только холодно. Вообще дубак. Сегодня было 38. 38, да, батька, пацаны говорили? Ага. Вообще жесть. Печку топили, каждый час подбрасывали. Ну как бы не холодно, в носках, раздеты, но все равно холодновато. Вот. Ну так вот, опять у нас 2 сработочки. Вот одна, вот вторая. Чтобы не ехать на машине, ребята дали вот такую чудо-технику, чтобы прокатиться, ну и проверить жерлица. Прикольная штука. Ну посмотрим, что у нас тут. Попалась, не попалась. О, ребята, что-то сидит. Сидит щучка.
Давай, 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 родная. О, опа! Есть. В этот раз она не обманула. А то обманывает засранки, вообще жесть просто. В этот раз она села. Ребята, у нас очередные сработочки, 3 штуки. Вот одна, вторая, третья. Проверяем. Здесь стырила гальяна. А здесь что у нас? О, а здесь что-то сразу какие-то коряги. Еще никуда не утащила ничего, а уже в каких-то корягах. Скорее всего, ребята, я ее оторву. А может нет. Не, оторвал. О, встала жерлица, смотрите. Встала и крутит. Прокрутила и встала. Крутит, смотрите, ребят, крутит. Пошла. Как вы думаете, заглотила, нет? А сейчас маленько подождем. Леска кончается. Ой, ребята, прям хорошая идет. Ну так бойко начала биться. Ну нормально, щучка. Вот такая. Вот она. Неплохая. Ребята, ну вот и наступило утро. Мы жерлицы уже поставили на щучку. И собрались проверять наши постовушки, которые поставили вчера. Ночью я ходил, проверял. Результат, конечно, неплохой. 12 штук налимчиков попалось. Вот. Сейчас посмотрим, что попадется с утра. Ну, думаю, меньше, но может что-то попадется. Мороз давит сегодня, как и вчера. Дубариловка. Сегодня на градус меньше, 37. Батя говорит, на градус сегодня меньше. 37 градусов. Приступай. Сидит что-то? Сидит, потому что не по центру стоит. Тащи. Сидит. По леске слыхать, что сидит. Что-то сидит такое. Вроде как нормально. Ты хоть комментируй, что тянешь, нет? Ну, конечно, он не хочет лезть сразу. Вот, раз. Есть контакт. Чё? Иди. Есть. Хорошо, что есть. Патька говорит, еще один есть. Ого, стоп, тормози. Мы спасаем.
Ой, сидит, сидит. О, бьются как. Тебе дать тоненькие перчатки? Да. Есть, да, бать? Ай, небольшенький. Небольшенький, но есть. А дергался так, я думал там что-то такое. А сейчас, по-моему, батя есть или зацеп, или есть. Есть. Видишь, палки вытащил вчера. А сегодня рыбка, да? А вот позавчера, ой, вчера, получается, ночью я палки вытащил. А вчера-то были здесь налимы. Вытаскивай все. Вот, налимчик. Налимчик. Дай эту палку. Палку-выключалку. Сидит. Вроде как сидит. Все, вытягивай. Это сидит, дергает. Сидит. Вот он. Есть. Два. И они вчера, видишь, мокро все. Были вчера налимы здесь. О, не мокро, в песку, видишь? Тоже сидит. Все, вытаскивай. Хорошо, так идет. Угу. Я тоже чувствую так по это. Я начал брать грязь. Грязь. Тоже сидит на. Все, вытаскивай. Сидит? Да не пойму. Блин, дергался, ты чё? Вот сейчас шел спокойно. Да. О. Тихо, смотри, крючок, вот он. Хорошенький. Хорошенький. Ну вот, ребята, мы приехали с проверочки. Поймали мы в этот раз 8 налимчиков, 8, вот они. Один такой неплохой попался. Ну, а остальные такие галстуки, в принципе, стандартные все. За ночь, получается, поймал 12. 8 с утра это 20. Ну и батька поймал на махалку 7 штук. Ну не 7, он 4, а я 3. Так же, да, бать? Да. Ну, как-то так. В принципе, все класс. Все ловится потихонечку, не дает нам скучать. Погода радует. Ветра хоть нету, мороз, но не особо ощущается. Сейчас поедем дровишки колоть. Пилить, вернее. Пилить, валить и колоть. Поедем сейчас снимать постовушки. Так как собрались сегодня ехать домой, хватит, в принципе, рыбки уже наловили, да и травмировались тут. Я палец себе выбил, левой рукой ничего сделать не могу. А Алексей либо выбил, либо поломал себе ключицу. Ну вот и все, ребята. Подошла рыбалочка у нас к концу. Собираемся мы домой. Ребята тоже вон собираются, уже почти все пособрали. Получился у нас вот такой вот результат. Вот такая вот кучка щучек, несколько штучек и налимы. Забираем все дрова. Место нам позволяет, места куча. А снег сзади положено туда. Короче, класс. Ребята съездили обалденно. Погода была морозная, хорошая, ни ветра, ни снега. Ловилось достойно. Ну, мы рады, довольны.
Ну все, всем пока, до новых встреч на канале.